Мы на выезде играем с командой, которая занимала второе место, я считаю, я считаю, что позитивный, хороший результат для нас. Хотя, естественно, мы ехали за победой, но ничья на выезде – это хороший результат для нас. В стадии становления команды, я думаю, что это как раз нам в помощь. Не совсем, я всегда недовольный моментами, сторонами, хотелось бы больше создавать и забивать. На такие моменты, как первым там Мишученко был, забивай. Потом, когда он прокинул в конце, тут между ног и мог вывалиться, отдать передачу, моменты были. Но опять же говорю, у нас есть проблемы в линии атаки именно в квалификации футболистов. Работаем, ничего страшного не происходит. То есть, работаем в свою силу. Надеемся, что будем дальше работать. И побед. Здесь немножко поле другое, оно, оно, больше было. То есть мы после Вишневца долго привыкаем к размерам, к габаритам, к этим, потому что здесь шире, здесь зоны больше, здесь надо совсем другие качества футболистам иметь. То есть пока привыкаем, но позитивный есть момент. Контролируем мяч, в принципе, неплохо, нормально.